просто смерть, потому что понятно, что мы занимаемся спортом, ездим на чемпионаты России, на чемпионаты мира, и нам надо постоянно учить, чтобы длинная скамейка была. Ну, чтобы хотя бы было с кем поехать, и чтобы были какие-то запасные сзади стояли. В целях профилактики надзорное ведомство подало исковое заявление в суд с требованием запретить Карелиной заниматься образовательной деятельностью. Суд иск удовлетворил. Для дельтапланеристки круг замкнулся. Нарушать закон не хочется, говорит спортсменка. Весь вопрос в том, где взять лицензию. Такой документ в России не выдают. В воздушно-космических силах уже дефицит летчиков, констатирует министр обороны России. При всех льготах современной армии некому сесть за штурвал. А это летная элита, верхушка пирамиды, у которой разрушено основание. Командир, чудес не бывает. Мало интересуются авиацией. То есть приходят полетать, а, в общем-то, если раньше мальчишки приходили, знали все о начале авиации, там, о продолжении и так далее, то здесь нет никакого интереса. То есть они что-то услышали где-то как-то и все. Нам многого-то надо, вот любителям малой авиации, бывшим этим летчикам. Вот пустите нас в пароклубы, не мучайте нас. Вечер завтра будет. Наверное. Мне надо штуцер поменять в движке. А кладовщик не дает. Пожалуйста, прикажите ему. Но теперь призер чемпионата мира может летать только в одиночку. Суд запретил ей обучать других пилотов. Основание – отсутствие лицензии на преподавательскую деятельность. Что мы хотим? Мы хотим создавать самолеты и на них летать. И нам не надо много неба. Нам нужен небольшой аэродром и кусочек неба. Все, никуда нам не надо лететь. Неравнодушный к небу Александр Орлов, благодаря своему увлечению парапланами, стал уже опытным ходоком по судам. 5 исков, 1 выиграл, 3 проиграл, 1 еще в процессе. Мужчину тоже обвинили в отсутствии лицензии, а еще в использовании земли для самостоятельных полетов. Орлов уверен, претензии прокуратуры к желающим летать сегодня завышенные. Воздушное законодательство несовершенно и применительно к малой авиации нуждается в масштабных доработках. К счастью, суды становятся на нашу сторону, то есть такие прецеденты уже по нескольким регионам прошли. То есть это не только в Новосибирске, это в разных городах, но прокуратура, тем не менее, проигранные прокуратурой суды не мешают ей заново и заново подавать по этой статье против следующих пилотов. Когда кончится война, вернемся мы сюда, пройдем по этим местам. Кто остался в живых? И позовем лучший симфонический оркестр. Во фраках выйдет дирижер. Я подойду к нему и скажу: пусть они нам сыграют. нет, ты знаешь, я сам скажу: извини, маэстро, да и я. И как врежем смуглянку от начала и до конца. Степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью